Сегодня в 3.30 при отработке Фрунзенского района инспекторами ДПС города Харькова был остановлен за нарушение правил дорожного движения водитель автомобиля Деон Убира. Первоначально он остановился, однако не пожелал предъявлять документы, сразу же попытался уехать с места остановки. Экипаж его преследовал, были вызваны на помощь другие экипажи автомобиль под управлением данного водителя совершал аварийные обстановки, выходил на полосу встречного движения, превышал скорости. И таким образом он доехал до центральной части города Харькова, где в районе его места проживания, на улице Чернышевского, он заехал во двор дома, усилиями сотрудников ГАИ ему был прегражден путь в арке одного из домов, заблокировано его движение, но водитель вел себя неадекватно и начал умышленно допускать столкновение со служебными автомобилями госавтоинспекции. В результате чего три автомобиля получили механические повреждения. Слава Богу, никто из инспекторов не пострадал. Я замначальника ГАИ города Харькова, Лепчанский Валерий Витальевич. Принесении службы на проспекте маршала Жукова нами был замечен автомобиль убира красного цвета, который нарушал грубо правила дорожного движения. То есть выезжал на полосу встречное движение и создавал помехи другим участникам дорожного движения. Было при... принято его остановить. При остановке водитель <как> вел себя неадекватно. И после разговора с водителем <как> водитель резко рванул вперед и поехал вниз по маршала Жукова с выездом на Московский проспект. Мы решили проследовать за ним. С включенными маяками красного и синего цвета. После чего сообщили по рации и вызвали другие экипажи на помощь. При проследовании за ним он грубо нарушал правила дорожного движения, уезжал на встречку и на все запрещающие сигналы светофора. Об остановке он даже и не думал. В ходе преследования было на... он был остановлен на улице Чернышевского 90 зажат в домах в арке. И, и ДПС, РДПС города Харьков. прапорщик Кабзарь. после того, как 30-летний гражданин города Харькова попытался скрыться с места преступления, оставил свою машину разбитую, а также три автомобиля ГАИ, по горячим следам был задержан сотрудниками Киевского райотдела милиции и был доставлен в райотдел. Санкция статьи лицу нарушивших закон грозит до трех лет лишения свободы.